На самом деле не закончилось. Все продолжается. Невозможно спрятаться. Поставить любую очередь и услышать все, что об этом думают. Самые обычные хозяйки, например, обычные люди. Вот я сейчас стоял сегодня в очереди э, в своем почтовом отделении для оплаты коммунальных услуг. Была полкая дискуссия между очень многими людьми. О том, что женщина кричала, вот я украинка, я разговариваю на русском языке, мне стыдно, но почему я разговариваю, что они с нами сделали, что я вот стою и разговариваю на русском языке. До каких-то вопросов, которые обсуждали две очень немолодые женщины, о том, как, как далеко удастся зайти российским войскам на территории нашей страны, и когда, и когда мы сможем их остановить. Какой же здесь комфорт. Есть очень яркая картинка для любого нашего телеканала. Я удивляюсь, почему я регулярно их не вижу. Например, перед рестораном «Ишак» на улице теперь лыково которая снова называется. Да, это сборище невероятно дорогих автомобилей и постоянно сидящих там людей, которые без сомнения в большинстве своем являются врагами всего, что здесь произошло и продолжает происходить в нашей стране. Чтобы они не говорили об этом. Я помню, как был, не работал метро, я сел в троллейбусы и доехал до центра и шел такой какой-то звенящий день был светлый очень такой холодный, но очень звонкий день. И люди шли по улице, и шли, шли по улицам киевские семьи. Я занес цветы в редакцию газеты «Вести», где вспоминали убитого журналиста Веремия, как раз там за два дня до этого. И потом по Крещатику в сторону Майдана, и шли люди с пакетами, которые гудели, звенели от банок физраствор, новохаин, все, что было необходимо вот тем раненым, которые здесь были. То есть весь город нес им исцеление. Потом я увидел еще погибших, их еще не успели увезти. И вот, этот, вот этот день я очень запомнил, еще одна бабушка, она несла список лекарств и говорила, я, у меня нет денег купить, но я всем показываю, может у вас есть и вы купите. Вот э, почему-то эти, эти несколько моментов, вот так они остались навсегда, и я уже даже что дальше не очень помню после да, этого, да, но это три денствия, которые сегодня заканчиваются, эти три, три святых и очень трагических и тяжелых дня. Очень верится, что они закончатся вот так же звонко и светло, как тогда. К сожалению, тот день закончился. Я надеюсь, что так же закончится и все то насилие и кровь, которые сейчас слиются в Украине. Украинский народ, по крайней мере, его активная какая-то часть, очень надеется на российский народ, что как-то удастся какой-то части людей вырваться из той, того состояния анабиоза прервать вот эту цепь какой-то анестезии, да, и вспомнить о том, что власть это не что-то сакральное, а это слуги. Ну я анонимы... как скажем та не, небольшая часть российского народа, которая надеется на украинский народ в этом смысле, я считаю, что надеяться вам особо не надо. Это нам надо надеяться на Украину. Но нам мне уже трудно делить мы и вы, да. Но именно россиянам надо надеяться на Украину и на то, что украинцы смогут вот как тогда показать какое-то фантастическое милосердие. Вот почему-то утро я вспомнил, что это проявление какого-то невероятного милосердия к тем людям, кто еще жив и кто получил здесь совершенно невинные раны. Тут есть такая величезная энергия в народе, которую треба разменить, чтобы она сбудовала новую Украину. Это люди, которые Були тут рок тому. Вони були за те, щоб Радянський, Радянський Союз он закінчився в Україні, і щоб люди стали і почали жити як нормальна європейська людина. І, це, і боротьба за це тільки починається зараз. Це дійсно, що ми, у нас є такий довгий шлях, але ми пройдемо. Героїв Небесної сотні та всіх воїнів, які загинули за незалежність і соборність нашої держави в Україні, На місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному. Звідки втекла боліт печаль зітхання. Шок. не проходить, час становилась. Ні, ні празника, ні, ні, ні болі. до конца осознать невозможно. Прошло время, казалось, тогда казалось, что, наверное, год спустя будет какое-то осознание происходящего. Оно не наступает. Сознанием-то понимаю, что не может что-то сильно измениться быстро. Это нужно, на это нужно время. То есть отвоевали какое-то какое, -то, какое -то пространство небольшое. Дальше нужно закрепиться и двигаться дальше. Но общаясь с побратимыми, я понимаю, что это осознание еще далеко, оно еще далеко впереди, еще должно, нужно пройти время, должно пройти время, должно остановиться. Здесь эмоциональная составляющая, которая просто все равно давлеет над, над осознанными действиями. И хочется, хочется каких-то изменений в людях, в самих нас. А вот этого, вот этого как раз не происходит. Сфоткайся. Спасибо. Сделаем селфи. Ну все, береги себя. Но, <плодиско> <соединяй> э -э Еще неделю, да? Ну Ну, честно говоря, это не принято так э -э вести себя мужчинам, но я не, не могу здесь не говорить, не выступать. Я хожу и глотаю слезы. Вспоминаю это все, хожу и глотаю. Вот, кстати, президент пришел, можно его сфотографировать. Добре. Будь ласка, організовано. Заходимо на подіум. Саме подвиг Небесної Сотні надихнув сотні тисяч українців на боротьбу з російською агресією. Новостворена українська армія за всенародної волонтерської підтримки зупинила ворога. Проблема в тому, що люди кажется, вот как-то вообще ни во что не верит. Нет какого-то символа, объединяющего сейчас в плане, скажем так, ну, как, какого-то движения, которое, которое можно поверить, которое бы все исправило. Сгадаем каждого, кто видал свое життя за Украину. которые не Новый Початку було видно, що це не пафос, такий а там вишиванки, там ще щось. Люди прийшли з якимсь таким спокійним сумом ну, таким щирим. От і ніби всі родичі зійшлися до якоїсь близької людини на похорону. Я хочу побажати Петру Олексійовичу бути більш щирим. Не вдягати цих гарних масок, там, е мудрого батька, не вдягати масок там е серйозного полководця, цих шапок ушанок, шаних якщо якихось там що йому підсовують і так далі. Не гратися в когось, просто вшанувати зараз. На зараз. Да, не гратися в когось точка, Да. І ну, просто зараз музика, давайте це ж. Я коли чую музику, цю, я досі. Да, і... насправді 17, ты посмотри, что делается. Да, ты так, так, так ты посмотри, что сейчас делается, они стали, тут плохо стали. Мы, мы, мы стоим Вы, на, мы на в своем раме, встали, вот так вот стоят, стали к нам, блядь. Стали стали не, я, блядь. не закрывайте, пожалуйста. Миска Брама спиной. Спиной. Вот Брама спиной. Военкомат, людей нет, а то есть ходят с повязкой. Поставили здесь перед ступеньками блядь, 30 человек тетушек. Мы здесь застояли с самого начала, львовская брама здесь стояла. У нас пять погибших героев, героя Майдана. С боями прорывались на свою баррикаду сегодня сюда. Не пускали. Потом вот. Прийшов президент, нам ступень. Воно не буде, але я скажу, оце, що тут йшло. Посуха Пі піар компанія, то Він подобне. Він наслав сюди ті тушок, яких ми лупасили в свій час рік тому. Вони їх спеціально тут поставили перед ким? Перед львівською брамою, яка тут рік стояла, і всі навали тут вистояла. От тому я і кажу, що цикло є цикло. А Що найцікавіше, що основне. Чому вони підійшли сюди? Е, тому що дитина 13 років пішла квіти ложити, дитину вигнали, а оператор по вінкам топчеться. Це нормально. Ми прийшли, зробили зауваження, вони зразу сюди прийшли. Вони сюди прийшли і нас зразу почали блокувати. Вони бояться, просто. Україна! Україна! Слава Смерть ворогам! You're not going done. Нація змінилася, нація народжується. Вона есть, надія є це реальна надія. Ну нація піднялася. <laughs> — Ні, 20% — це та, З, та зі 100, маса, це яка... — Зі ста — це мало. Зі ста — це дуже 20 мало. — 20% зі ста — це те, що Чехі, міняє там, все. — Поляки, німці, французи — там то, тотальна... Там нема такого, що хтось за, хтось проти. А у нас 20% буде щось робити, а 80% буде вдома казати ні, «да, в період». — Ні, 20% — все, ну, це та ні, критична ні. маса, яка міняє країну. Вона вже є. — Ну і добре, Вона, я для цього раджу. Ну а 80% — це... то ще десь хрен знаде. — Героям